Сейчас мы будем беседовать с товарищем, наверное, в городе все его знают, особенно молодое поколение. Это Сергей Караченцев, он первый секретарь горкома комсомола, но сегодня мы обращаемся к нему как к председателю на общественных началах, так, Сергей, по-моему, да? Малого предприятия «Турист». Сергей, расскажи немножко вкратце о этом предприятии, чем оно будет заниматься и как оно, когда оно создавалось, какие его цели. Малое предприятие «Турист» зарегистрировано в январе этого года. Основная задача этого предприятия – развитие международного туризма в регионе Южной Якутии. Ты считаешь, что наш регион обладает какой-то потенциальной возможностью принимать здесь туристов? Наш регион обладает очень большими возможностями, потенциальными для развития международного туризма. Не комфортабельного, а активного туризма, то есть знакомства с природой. Южная Якутия, она сама по себе уникальная и в природном, и во всяком отношении. Очень четкое сочетание промышленного комплекса, так сказать, с первозданной природой. Все это вызывает очень большой интерес у иностранных партнеров, у иностранных туристов, которые хотят познакомиться с природой Южной Якутии. У нас в городе есть аналоги таких предприятий? Или вы, можно сказать, Колумбы в этом деле? У нас нету таких предприятий. Я не хочу сказать, что мы Колумбы. Очень многие пытались создавать аналогичные вещи. Многие кооперативы в свои направления деятельности включают, небольшие, так сказать, штрихи этой деятельности, пытаются это сделать, но до сих пор глобальной системы, нормальной, работоспособной, еще не выработана. Сейчас сделан первый шаг для того, чтобы разработать эту систему совместно с Горсоветом, с внешнеэкономическим отделом, чтобы мы могли системно работать по приему иностранных туристов и отправке наших жителей города в поездки за рубеж. Что-то сегодня реально сделано в этом плане? Да, сегодня уже сделано. В декабре месяце мы совместно с агентством Venture в Москве заключили контракт с западно-германской туристической фирмой Ryanair, по которой 21 июля мы здесь принимаем 15 человек немецких туристов и по бартеру, то есть на безвалютной основе, и в октябре месяце наших представителей мы отправляем в Германию. Сейчас 11 числа я уезжаю в Барнаул для того, чтобы оговорить вопросы заключения аналогичных контрактов с туристическими фирмами Канады и США. То есть спрос у западных туристов на наш регион имеется, только в этом направлении просто нужно поработать немножко. Совершенно правильно. У нас нету совершенно никакой рекламы. Сейчас мы работаем по созданию хорошей, привлекательной рекламы. Я вам приведу просто один пример. Когда мы предоставляли наши маршруты западно-германской фирме Ryanair, мы предоставили туда черно-белые фотографии. Но несмотря на то, что у нас ограничены технические возможности, и были черно-белые фотографии, их очень заинтересовали эти маршруты, и они с удовольствием согласились приобрести эти маршруты. Кстати, предоставляли маршруты 5 туристических бюро из страны. Немцы купили маршрут по Якутии и по Карелии. То есть какое-то уже в этом направлении уже определенная работа проделана, теперь только остается, как говорится, наладить эту систему, чтобы она уже как начала работать. Ну а на сегодня в городе, я знаю, что у тебя имеется сейчас в руках, ты держишь лотерею. Расскажи немножко об этом, что это такое? Это первый раз в нашем городе, это, наверное, сюрприз для наших горожан, потому что город нас знает довольно много всяких лотерей, и удачных, и неудачных. Что это за лотереи, которые вы организовываете? Учредителями малого предприятия «Турист» выступили городской совет народных депутатов и горком комсомола. Для того, чтобы сформировать материальную базу, мы решили провести туристическую лотерею. Вся прибыль от лотереи пойдет в уставной фонд малого предприятия и послужит развитию основательной материальной базы. Стартовый капитал. Да. Я вам покажу эту лотерею. 19 мая эта лотерея. Она изготовлена уже, готова к продаже. Ее стоимость 3 рубля. 19 мая состоится тираж этой лотереи. Что сюда входит? Это несколько необычная лотерея. Она не ограничивается только денежными или вещевыми, так сказать, выигрышами. Сюда включено на 100 тысяч рублей туристических путевок. Как по внутрисоюзным маршрутам, так и по зарубежным. В частности, сюда включен круиз Киев, Румыния, Болгария. Здесь включены
путевки в Ленинград, во Владивосток, круиз по Амуру на комфортабельных кораблях. Это все будет включено в розыгрыш этой лотереи. Также будут здесь очень большие денежные выигрыши. Впервые в истории, по крайней мере, Якутии, будет здесь разыгрываться суперприз 100 тысяч рублей. Будет определенное количество выигрышей по 10 тысяч рублей, по 5 тысяч рублей, по 1000, по 500. В общем, разнообразие очень большое. И в связи с этим сразу вопрос. Каков тираж этой лотереи? Тираж этой лотереи 300 тысяч. 300 тысяч? Да. Ну вот город знает, допустим, лотереи, которые стоили по 10 рублей, и они как-то себя более-менее оправдали. Ну вот ваша цена в наше время 3 рубля, как-то она настораживает. Мы накануне делали экономический расчет необходимой суммы для становления малого предприятия и пришли к выводу, что именно такая, так сказать, сумма нам сейчас будет подспорьем. Естественно, будут вноситься какие-то коррективы. Это не единственный источник поиска средств для развития малого предприятия. Есть и другие источники. Нам сейчас приходится вступать в ряд ассоциаций, при сотрудничестве с которыми мы сможем, так сказать, формировать стабильную экономическую и материальную базу. Ну что ж, уважаемые телезрители, я думаю, есть смысл рискнуть и приобрести лотерею малого предприятия «Туризм». Турист, удачи вам!